Итак, меня зовут Жека, мне 32 года. И я работал трубочистом. И да, наверное, некоторые удивятся, что до сих пор такая работа есть, но я тоже немного удивился, ведь меня послали именно на нее. Да, мне пришлось на ней работать, ведь я такой дебил, что не пошел в школу, когда был еще мало. Ну что ж, это что-то меняется в нашей жизни. И поменялось сейчас, когда я пришел первый день на работу. И я взял из моего дома сумку. В сумке была камера, а также был малюсенький фонарик. Но когда я увидел, что на камере есть фонарик, то есть ночное зрение, я обрадовался и поэтому пошел дальше. Один старик по имени Сергей Козлов, он пожаловался на какие-то постукивания в... Знаете где? Верно. В водопроводной камере. Да, именно там. Именно туда. Фух. Я подумал, мой босс сказал, что там что-то стучит. Я подумал и сказал ему: сэр, а может это кошка или просто какой-нибудь зверек маленький? Он сказал: возможно. Но тебе все равно нужно это проверить. И знаете, что я все-таки сделал? Я туда пошел. Да, я туда пошел. Мне пришлось там кучу времени тусоваться, только чтобы, поставить туда, в эту водопровод, камеру. И там на стенках я увидел, знаете что? Какую-то черную жидкость. Я подумал, нефть, чернила. Ладно, посрать. А опустил ниже камеру, и знаете, что я там увидел? Да. Я увидел там 3 трупов, у которых не было хоть одной части тела. У одного не было головы, у второго ног, а у третьего вообще не было живота. То есть лежал труп с руками, ногами и головой. Без тела. Я подумал, что это маскарад. Ладно. Пошел, посмотрел, и только я повернулся, я увидел белое хлебало, как у маски абонентуса. Только это было без усов. Просто белое хлебало. Из глаз вытекала какая-то черная жидкость, похожая на эту черную жидкость, которая была на стенках этого самого гаража, этого самого дома. Это была маска. Я знаю почему, что я говорю. Ведь это была маска, потому что я слышу, как это говно рычит, но не видел, чтобы его губы двигались, да и вообще рот. Ладно, сказал я себе. Не беспокойся, это просто какой-то пранк, думал я, пока
напало на мою камеру это существо. Я убегал. Я убирал камеру, но это говно близилось к моей камере. Я не знал, что делать. Когда я ее вынул и увидел пальцы этого говна, я просто бросил камеру и вхлебала. Ну или ему вхлебала. В общем, неважно. Главное, что этот монстр... Что? Нет, он жив. Я быстро закрыл крышку и ушел. На следующий день этот же самый Сергей Козлов сказал, что постукивания продолжаются. Я сказал своему боссу: я знаю, что это, да? И что же он сказал? Это чудовище. Это оно. Белое хлебало. Что ты говоришь? Сказал он мне. Что я говорю? Что я говорю? Я говорю правду. Но я не думаю. Чудищ не бывает на самом деле. Белое хлебало зато бывает. Ладно, я пошлю с тобой, раз ты боишься, я пошлю с тобой. Знаешь кого? Витька. Витька? Серьезно? Но, да, он хоть тупой, но он самый, так сказать, наш хороший работник. Так что ты берешь его с собой или идешь один сегодня. То есть сейчас. Ладно, я беру его с собой, сказал я. Мы с Витьком пошли туда же, и он сказал: будь осторожней, мы не пойдем ниже 7-го этажа, хоть бы что, хоть бы что. Ну и ниже не надо было идти. Это говно поджидало нас там, на 7-м этаже, в углу. Это чудовище побежало на нас с Витьком, но бежало на меня, но бежало на Витька. Он орал из мочи, что есть мочи, но сильнее орал я. Но, к сожалению, Витек не выжил. Его просто сожрало. Его поезд обмотало какой-то черной пленкой, похожей на ту. Я сказал тебе, не переставая рать в мыслях. Это же пленка похожа на жидкость, которая была на стенках и вытекала из глаз этого монстра. Что вы думаете дальше? Оно забрало его. Да, оно забрало его, обхватило его пояс и засунуло его. Как думаете, куда? В вентиляцию. Туда даже человек, который даже, если ему лечь на грудь, не сможет ничего сделать. Его затылок прилег к его пяткам. И где-то в области живота текла кровь. Да, текла кровь из-за того, что порвалась оболочка. Так страшно выглядело. Я не мог остановиться орать. Но и когда все-таки остановился, то оно убежало. Я уже вышел наружу, и босс меня уже там поджидал. Он сказал: где же Витек? Ха-ха, спроси у него, сказал я.
Ну, а где? На небесах. Что? Да блин, вы послали меня. Я же сказал, вы послали меня к чудищу, который питается людьми. У него из глаз вытекала черная жижа. Вот, на моей руке образец. Ты чё, решил, что если обмазать тебя чернилами? Хотя, стой, это не чернила. Это же черная кровь. Значит, Витек был демоном? Нет, Витек не был демоном. Там демон. Короче, ладно, я буду молчать, если ты будешь молчать. Понятно? Я сказал, ладно, хотя я ничего не делал. Почему я должен молчать? Спросил я. А что, ты хочешь, чтобы я тебя вызвал, что ты убил его? Я никого не убивал. Ты чудище его убила. Ладно. Завтра мы с тобой спустимся туда же, и ты мне покажешь свое чудище. Нет, я больше туда не спущусь. Значит, никакого чудища нету. Нет, чудище как раз таки есть. Да ладно, все докажи. Ладно, завтра есть днем 3 часа дня. Бог сказал ладно и ушел домой. А я забрал дочку из садика, и мы поехали к моей маме. Она уже ждала нас, потому что я ей позвонил. Да, прошло 3 года, и мы с дочкой уже давно переехали на другой конец города. Да, а другой конец города, чтобы это чудище больше никого не беспокоило. И что самое странное, самое хорошее, я не буду сказать, почему, потому что у моего босса обнаружили что? Да. Обнаружили рак. Рак мозга, рак печени, рак всего, короче. Это правда. Такой инфекции никак не заработать. Но он как-то заработал. Не знаю как, но это странно. Вот. И начались страшилки. Постукивание, как у всех козлов. Да, именно постукивание, такие истории я слышал. Я сказал, взял эту дочку спать. Хотел пошить юга, но я видел, что в ванной трещины, которые никак нельзя объяснить. Это что, шутка такая, да? Или что? Чернила. Или же нет. Или же даже черная жидкость. Хрен не знает. Ладно, лучше отвезу Машу в Африке. Потом придумаю, что делать. Потом думаю, что делать. Так, прошла неделя. И, что, черт его возьми, постепенно начались, начинались. Никак нельзя от них избавиться. А это был пипец. Это был правда пипец.
Я уже не спал, точно. Я еще не спал. Неделю. Я не спал неделю. Это говно снова не появилось. Да как спать-то? Хоть скука. Посмотри меня. Интересно. Так, выбор собери. Ладно. Кстати, забыл про Буся. Он уже умер. Давным-давно. Эх, ладно, начну сначала. Я увидел, что на стене обнаружила дверка. И было очень даже интересно посмотреть на стук, на звуки и на дыры. Так, я пришел к моему соседу, который раньше был охотником. Но что-то стало с здоровьем, поэтому ничего крутого. Ну ладно, я начал носить у него оружие. Но первая причина его отказа была, что я был похож на начинающего бомжа. Щетина, порванная одежда, татуировки. Он не знал, что я охочусь, поэтому ничего не говорил. И странно. Я думал, что не даст, а на самом деле да. Эх, ладно, я пошел. Это говно. Какое чудовище. Я просто как чудовище. На диване. Ну что ж, давай. Так, ну ладно, чудовище говняное. Я тебя сейчас из дробаша. Давай посмотрим, кто круче. Говно. Я взял пулю и стрельнул прямо ей в хлебало. Когда она, черт его возьми, хотя что тут говорить, пули меня оглушили, и этого монстра тоже. Из стены я видел, что полилась какая-то черная жидкость. Ну, это понятно, черная кровь. И что было дальше, ты увидишь в следующей серии. Смотри и ставь лайк.